Мы едем на Беттере, на 80-м, ты вот зашел на территорию государства противника, да. Едешь на Беттере, желтый скотч, все такие красивые, на духарях, скажем так. Контролишь сектор, да, свой, и в этих окнах там мирные жители испуганные. То есть они вот выглянули, я просто ну, держу сектор, да, вижу голову. Ну, явно это вижу, что это какая-то бабушка, короче. Она так выглянула, хоп, спряталась. Ну, то есть они испуганные были абсолютно. То есть, хотя никакого вреда мы бы, мы само собой, не причинили. Ну, хотели бы ну, там, много кого убили. Но где, допустим, бы, тогда бы РФ сняла, допустим, какой-то пропагандистский материал. Что вот они вот. РДК завалили вот бабушку бедную. Там. Ну, такого не сделали. Ну, конечно, они без этого и без фактажа могут сделать такие пропагандистские моменты. Они же нас и убили там два раза. Там на 70 РДКшников они же уничтожили на районе они якобы. Там, ну, короче, постоянно нас там убивали. Вот, но как бы такого не было. Ну, то есть, если бы мы воевали с мирным жителем, ну, были бы то были какие-то факты конкретные. А факты говорят об обратном. Вот пленные, вот убитые враги, вот э, потери, к сожалению, с нашей стороны. То есть, это обычные боевые действия. Да, они э, с определенными условностями, то есть это не фронтовая работа, которая мне все-таки больше по душе. Но как бы все равно это вот, ну, обычные боевые действия, честные, ну, относительно. Ну вот читали после Грайвора, что нас всех убили. Потом перед Волжанкой вроде тоже нас там что-то убили, причем сделали э, какие-то фото, фотографии, где вот лежат тела вот так в ряд. Причем там некоторые лежали э, тела в украинской форме, в украинском пикселе. Ну, а с видео-фотоматериалов можно видеть, что мы используем, как правило, все-таки вот мультикам, вот, как, как на мне. То есть там иногда может, конечно, кто-то быть в пиксель, но это прям ну, что-то, ну, захотелось ему, не знаю, может, нет, не было другой одежды. Потому что мы все-таки не часть ВСУ, и, э, как бы, а пиксель – это форма ВСУ. Вот. И там они и эти повязки нацепили на этих манекенов или кто там лежал, не знаю, там просто, ну, живых людей положили, может, сфоткать, не знаю. То есть там повязки лежали, причем они там умудрились даже сделать очень похоже на Богданова, Богданов, ну, или Богдан, наш э, боец. Э, он носил повязку не так, как остальные, допустим, на руке или там кто-то на приклад повесил. Ну повязку со спайкой нашим символом. А он как э, как mm -hmm. это ну, на шейной бандана или как называется? Uh -huh. Да да да. Вот, вот так вот ходил с ней король. И там даже вот на псевдотрупа тоже так сделали. мол, типа это правдоподобнее будет, Ну как бы это все, ну, это все неправда.